Drive X and Stoker Racing Crashes Part 3. Alright, Michigan. I'm in the taxi car. Let's do this. Это просто драндулет. А вам нужна машина. Роскошь передвижения. Ну ладно, выложить, А вы знали, что все а я к утру вам что-нибудь придумаю. Класс! Эй, мальчики, подъем и за работу! Та-дам! Что? Нравится машина? Значит так, главное все делать по инструкции. Читать умеете? Сейчас мы будем редактировать фургон в такси. За дело, мальчики! Но сначала... Внимательней, внимательней читаем.
Сейчас мы будем рулить, жить тут такси.